подписываться соглашение о взаимодействии и сотрудничестве избирательной комиссии Вологодской области и уполномоченного по правам человека в Вологодской области по защите прав и свобод человека и гражданина. От избирательной комиссии соглашение подписывает председатель избирательной комиссии Вологодской области Зайцев Денис Евгеньевич и уполномоченный по правам человека Вологодской области Олег Анатольевич Димонин. Еще. Поздравляю нас. Поздравляю. Спасибо за работу. Спасибо. Сегодня мы сделали важный шаг. Центральная избирательная комиссия уже с прошлого года мы видим, как она очень плотно работает, сотрудничает с уполномоченным по правам человека в России. И мы в Вологодской области совместно с Олегом Анатольевичем Димони решили подписать сегодня соглашение. Вы знаете о том, что у нас предстоят серьезные избирательные кампании по выборам в Госдуму и по выборам депутатов Законодательного собрания Вологодской области. И задачи, которые ставит президент и Центральная избирательная комиссия, выборы должны быть проведены максимально честно, открыто, прозрачно. И сегодняшнее соглашение как раз нам позволяет в том числе привлекать уполномоченного по правам человека Вологодской области Олега Анатольевича Димони к этой работе. Основные направления нашего сотрудничества – это проведение совместных мероприятий, в том числе совместные выезды. Я думаю, что в ближайшее время мы уже детально пропишем, куда и как мы выезжаем. Это и воинские части, и следственные изоляторы. Там тоже люди имеют право и голосовать, и должны им воспользоваться. Вот такие непростые ситуации. У нас есть и отдаленные населенные пункты. Мы обязательно съездим туда, посмотрим, как организовано там голосование. Встретимся и с участковыми избирательными комиссией, как будет обеспечено голосование вне помещения. Это всегда вызывает вопросы, в том числе у наблюдателей. И последнее нововведение по удалению наблюдателей. Законодатель, вы видите, что он серьезно укрепил позиции наблюдателя. Теперь наблюдателя можно удалить только по решению суда. Поэтому наша совместная работа, в том числе по рассмотрению совместных и жалоб, и споров, которые будут поступать в избирательную комиссию во время избирательной кампании, после нее, обязательно будем привлекать к этой работе Олега Анатольевича Димони. Также у нас работает сейчас телефон горячей линии. Олег Анатольевич также согласился участвовать в данной работе и разбираться, консультировать граждан, в том числе по вопросам, касающимся избирательного законодательства. Я считаю, что это дополнительные возможности, ведь теперь любой житель области, да, являясь избирателем, любые кандидаты в депутаты могут обращаться не только в решении каких-то конфликтных ситуациях в избирательную комиссию, но и привлекать также и уполномоченного по правам человека. Я думаю, это не наперекор чему-то, а наоборот в помощь людям. Вот я сейчас езжу по сельским районам нашей области, в каждом из них захожу в территориальную избирательную комиссию, уже начали вместе с теркомами ходить по будущим избирательным участкам, ну, в частности по школам, смотреть, приспособлены ли они для маломобильных групп населения. Я думаю, что вот совместное рассмотрение конфликтных ситуаций, ну и вообще вот совместная наша деятельность с избирательной комиссией, она поможет избежать каких-то больших конфликтов в избирательной системе Вологодской области. Я думаю, что выборы должны пройти легитимно, честно, без всяких конфликтов на территории Вологодской области. Конечно, в решении конфликтной ситуации буду принимать участие только я. Но они же в помощь уполномоченному просто. И если кто-то к ним обратится, то они, естественно, привлекут сразу же территориальную избирательную комиссию.